стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что стучит, кто гремит и кто на пороге стоит в ближайшее время в вашей жизни. Задумываем только себя. Для полного личного распада пишите в WhatsApp. С вами ваш таролог Эмиль. Стучит. Стучит прошлое в вашу дверь. Объявится прошлое, которое растревожит вашу душу, которое может лишить вас покоя. Это тот человек, к которому вы действительно были очень сильно привязаны, и с этой привязанностью было реально сложно справляться. Что гремит? Гремит новый мужчина. Новый мужчина, который придет с какой-то стабильностью и заявит о своих интересах, о своем притяжении. На пороге стоит что у вас? На пороге чувства стоят. У вас на пороге чувства, от которых вы можете защищаться. Защищаться вы будете из-за страха и неготовности к переменам личной жизни. Это расклад для тех женщин, которые либо запрещают себе смотреть в будущее в личной жизни, либо блокируют себя от личной жизни, потому что ваше прошлое не дает вам создавать ваше будущее. Прошлое тянется за вами и блокирует вашу личную жизнь.